Вы понимаете, на Западе, но ну, я имею в виду Америку, прежде всего, это лидер западного мира. Там сидят неплохие планировщики и мозговики. Они, собственно говоря, видят это, эти слабые места и туда бьют. Они прекрасно понимают, в отличие, кстати, от наших власти имущих, что война тотальна, она касается всего, Она это не только фронт, это не только снаряды, танки. Дроны нет. Это и культура, и экономика, и финансы, все что угодно. И если в Запад нащупывают, так сказать, владыки Америки, видят слабые места, они туда и будут носить удар, что они сейчас, в общем-то, и делают. Вы понимаете, в чем дело? То, что сейчас происходит в стране, вот в Российской Федерации, которая, в, в общем-то, не сумела одержать быструю победу, и перешла в разряд, вот этой, в, в реальность, простите, вот этой позиционки, это такое вот проклятие военной экономики. Она касается всех, кто вынужден вести именно долгую войну. Это было в Первую мировую, во Вторую, не только в нашей стране. Вот. Что, в чем, так сказать, суть проблемы? Огромное количество людей занято сейчас на войне, ну, очень большое для нас, на войне и в производстве оружия, вооружений все они получают очень хорошие зарплаты. И в ВПК, вы знаете, как сейчас зарплаты растут, и те, кто уходит на фронт по контракту там добровольно, у них подъемные от полутора до, простите, от миллиона до полутора, там колеблется по регионам, и плюс 200 тысяч в месяц содержания уже у рядового человека. То есть деньги, то есть зарплаты огромные по сравнению с еще недавними временами. При этом день населения становится больше на руках, но при этом товаров для их обеспечения не хватает. Ну из-за войны сами понимаете. Ну давайте приведем пример, чтобы вы еще раз понимали разницу между военным производством, которое дает на бумаге большой рост, конечно, экономически, и обычным производством. Вот, ну, например, так сказать, люди произвели очень много там снарядов. Очень много беспилотников типа там «Шакет Герань», эти, «Герань», как это называют. Великолепно. Но если рабочий производит с мирным временем, если рабочий, например, упростил экономику до автозавода, если рабочий собирает автомобиль легковой, то он его может, он его и покупает. Вот, соответственно. А если рабочий производит снаряды, там, танки, беспилотники, он же их не покупает. Вот. Эти, эти, этот товар уходит на фронт, понятно, так сказать, на другие совершенно задачи. Но для экономики это имеет, в общем-то, достаточно тяжелые последствия. Зарплаты такие же, как мирной продукции или средств производства, кстати говоря. И мирные – это потребительские товары и средства производства. А товаров за покрытие сказать, не, не, поступает на рынок. Военный товар, он специфичен. Я приведу такой пример. Вот что такое, например, один беспилотник типа там Тегерань? По стоимости это примерно где-то полсотни стиральных машин хорошего качества. Ну, сами понимаете, какая разница между стиральными машинами и шахедами. Это два автомобиля, например, так сказать, на один беспилотник можно. На десяток, на десяток соответственно, старядов 152-миллиметровых тоже можно обходить. Грузовик хороший купить. Но грузовик перевозит грузы, помогает увеличить воловой внутренний... Вообще объем экономики, да? решать проблемы экономики. как Понимаете, снаряды такого не делают, они решают иные задачи. Вот. А, например, бред, бред, хороший бронетранспортер сейчас, ну, это по стоимости, в общем-то, как комбайн. Они вроде как при производстве дают рост ВВП и тут и другое. Но комбайн после этого еще 10-15 лет работает, собирает урожай, оболачивает, соответственно, хлеб, прочие, помогает увеличивать национальный продукт. БТР, там бронетехника, такого не делает соответственно. А пушка, например, новая, стоит как очень хороший роботизированный обрабатывающий центр, многокоординатный а, такой станочный центр. Но сами понимаете, что все-таки вот этот а, обрабатывающий центр потом много лет будет давать работу, а, так сказать, другим рабочим, он будет давать продукцию очень нужную, важную, там точно, хорошей обработки. Вот. Когда а, из-за затяжной войны ты а, вынужден был... Производить много оружия, у тебя возникает проблема вот этого денежного навеса. Но дело в том, то, что дело, эту проблему надо будет решать. Вот. Но, как вы понимаете, повышением по либеральным стандартам, что делает на Биуле, по либеральным, так сказать, рецептам учетной ставки, Ні, рішають проблеми, не усугубляють так. Ну а ми зараз говоримо з Дмитром Плетенчуком. Зокрема, і говоримо про ситуацію в чорноморському басейні і в тимчасово окупованому Криму, пане Дмитре. Якщо ми говоримо про серйозну загрозу. З чорного моря, так з морської акваторії, розуміємо, що ворог не полишає своїх планів, наголошує планів стосовно можливої чи висадки десанту, чи загалом повного знеструмлення Одеси. Якщо говорити про ворожий намір, так розуміємо, намір це не є секретом, але просив би вас деталізувати і, можливо, дещо заспокоїти наших одеських мешканців. Ну, якщо в інфопростері з'являється інформація щодо можливої е, висадки морського десанту, це однозначно можна одразу записувати е, в розряд російських ІПСО, тому що наразі це неможливо з багатьох причин, основні з яких це те, що такі операції не відбуваються як самостійний від операцій, а виключно, е, під час загальної військової операції, під час наступу суходолом. І, окрім того, десантні спроможності ворога суттєво знижено за рахунок знищення як мінімум чотирьох великих десантних кораблів, пошкодження ще кількох, тому о, зараз таких хто у них немає. Вони взагалі в море виходити, бояться. Що вже казати про великі, не, не, не дуже швидкі десантні кораблі. Тому наразі це неможливо. Що стосується. Інфраструктура енергетична, ви бачите, що ворог, в принципі, о, періодично обстрілює об'єкти енергетики, о, критичні об'єкти енергетики, проте, саме якщо брати Одещину, о, останні удари у нас якраз приходилися по портовій інфраструктурі, не по енергетиці. Проте, звісно, там плани ворога можуть бути різні. Пане Дмитре, в одній зі своїх останніх масованих атак ворог застосував ракети калібр, і хотіли би у вас з'ясувати, яка зараз ситуація з носіями тих ракет у акваторії Чорного моря? Чи зараз багато є тих носіїв? І чи є ця ракетна небезпека зараз досить на високому рівні? Ракетна небезпека на рівні, коли вони виходять заряджені в море. Зараз носіїв в морі заряджених нема, Був зранку один розряджений ще з минулої атаки. Ви бачите, що вони, в принципі, обрали таку тактику застосування саме підводних човнів. В крилатих ракет підводних у них три. В принципі, в море виходять два. Можливо, треті зараз неспроможні на такі дії, але бачимо, що виходять два. І відстрілялися минулої атаки, два з них. Було вісім ракет запущено. Кілька з них було знищено, відповідно. Так само і в акваторії. Не виходять надводні кораблі звичайні. виходить е, лише підводний човен. Проект е, «Палтус». це Алроса. Вона одна там, така, яка не є носієм криватих ракет. Тому, в принципі, усі виходи в море зараз обмежуються. Підводними кораблями підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.